Все, мы продолжаем снимать. Я, в общем, нашел, как нарубить костер, дров, то есть. Да? Нарубить костер, да, да. И сейчас Сема будет разжигать, а Сева отключился. Да? Ну да. Ты только сейчас заметил. Опять отпал? Угу. Давай встретимся и... И меня убили, кстати, да. Да тебя не убили. Да. Вот я же говорил ему, что не нужно пить воду из болот. Он говорил, нет, можно. Я не пил ее. Ее нужно было набирать, а потом кипятить, а потом только пить. А что, если бы я выпил ее просто? Отравился бы. Блин. Реально? Конечно. Я трасти уже желтым. Ну чё он устаёт? У меня красный трастич. Хиляк сраный, да? Чё такое? Чё, Вот, ничего? наконец-то здесь. Я понял, как, короче, костер замутить. Давайте встретимся в Черногорске. Чё Да. у вас такое? В Черногорске встречаемся. Вот. Чё у вас такое случилось? Все нормально. Ты что так орешь, Антон? Чё за трасти там, у кого Потому что трасти? Сева не слышит. Да это трасти у меня есть. Трасти это чё, это типа устал? Да. А, Я уже сейчас черно буду. А вы? а я уже в Черно. А ты где, Сева? Давай встретимся. Я в баре в Черно. В каком баре? Там бар есть. Давай, короче. Он не знает, что такое бар. Да, на порту давай. Давай на порту встретимся, Сева. Сева. Хорошо. Какой порт? Не, давай не на порту. Ну блин, а где? Ну, Сева, алло, где? Алло. Да. Где? Не знаю где, подожди. Пошли давай. А ты где уже, Сема? В Черногорске. Уже? Угу. У Где церкви встречаемся. О, окей. Я бегу от этих. От пригородков. Я один, блин, тут залутанный. Ну, короче, нам нужно зайти именно в лес и там, Нарубить, да, дров? да. Ясно. Ну, блин, а что за бред? Почему эти-то не рубятся? А? Почему эти не рубятся дрова? Какие? Да потому что мы не в лесу были, просто так. Ну и что, должны же, нет? Ну, не знаю. В старой версии тоже так же было. Дейз. Там только в лесу можно было. Ясно. Густом. Кустом. Да. Ну все, прямо в Черногорске, прям уже подбегаю к этой. Я прям уже в Черногорске, вот уже у крана. Но мне еще через весь город сейчас фигачить до церкви. Ты уже там, да? Нет, еще пока. Блин, у меня трасти, я хочу посидеть, отдохнуть. Ту-ту-ту. Я еще и пить хочу. А я всю свою воду выпил. Да. Так, вижу уже церковь. И я вижу. Купол. Чтобы не убили, главное, сейчас сел, пока он в АФК. Да не убьют Севу. Значит, на сервере мало людей. А, нет, уже не мало. Там, я же говорю, там заходят все время. Да, блин, тебя не люди убили, а болезнь. Ну да, ну, убивали люди. А вон и Новоселки, еще один, блин, многоэтажный. То есть я у церкви. Я тоже у нее. Только с какой стороны ты? Сейчас я подойду. Я со стороны побережья. Но я еще не совсем подошел к ней. Я прям вот сейчас облизну стенку. Ага. Все. Я в магазине за ней, за церковью. Но... В церковь нельзя войти, что ли? Можно. С другой стороны. А, да, вот. Надо воду найти. Вот так тут еще и кладбище. Угу. Я на кладбище прямо сейчас. Я внутри церкви.
Да, как ты зашел? Да блин, беги, церковь. Оббежал, тут нет входа. В смысле? А, Нету входа. все. Все, я тоже тут. Только где ты? Обернись. А. Вижу. Что ты делаешь? Слепой человек. Возьми кепку. Холодно же. Где она? Ну вот она, ну ё-моё, Антон, что ты сегодня такой? А. Я еще и кушать хочу. Покушай. Ну как ее взять? Не нажимается. А, это тап и герби. Все. Ты такой рыбак-педераст. Это что у тебя? А, топор. Это пожарный, что ли? Да, Хера себе. нашел его. Сева сказал, что где-то он там. Где он? Не помнишь, как он говорил? Да, он отошел пока. Ну давай пошли тогда дров нарубим. Пошли, я туда и бегу в лес, как бы. Угу. I really need... Вот черт. Ищи воду. Угу. Вот на эту штуку, вот эту вот. О, да. Вот этот. Все, давай, нам нужно найти воды. Угу. Тык-тык-тык. Ты в ту же комнату забегает, ну гениальный человек. Где? А, так я с тобой бегу, да. Зачем? Все, не буду бежать за тобой. Алло, Сева. Я еще спичек. Алло, вы здесь? Да. Да, что ты кричишь? Я нашел 87 спичек. О, нифига, это мы 87 Зачем? костров. А? Это мы 87 костров разожгем, да? А Ну, там я- уже ночь, что ли? Да? Ну, Нет. вечер. М. Вы где сейчас? Мы в Черно встретились. А, хорошо. А ты, Сева, где? Тоже в Черногорске. Ну, а Ах, где ты именно? Я говорю, сейчас я зайду. Угу. Пошли за моей Мосинкой. А ты уверен, что она есть? Я надеюсь на то, что она там есть. Понимаешь, я ни в чем не уверен. Холодно, да? У нас. Мне нет, я тепло одет. Я устал. Пу-пу-пу. А может, кстати, Трасти это как раз таки пить хочет. Не, вряд ли. Не, пить это дринк же. Пить этот дринк как хочет пить. Have a drink, по идее. Ну. Feel drink. Там, не знаю, ну, короче. Говорит какое-то. Вот, я тебе сейчас покажу, что такое бар в Дейзи. Иди сюда. Давай. Вот это здание двухэтажное, это бар впереди нас. Да? Да, Ясно. И Сева тут, да, сейчас будет? он был бы здесь, а сейчас его здесь нет. Я рюкзак нашел. Бери, это ж хорошо. Ой, я нашел пожарный топор второй, хочешь? Пожарный топор? Да. Позже, как у меня. Иди сюда. Мечтаю. Сева, что ты там на гитаре играешь? Заходи в Дейс. Вон он, бери. Алло, Сева. Так, взять. Он развлекает зрителей. Ага, меня потом забанят за авторские эти права. Какие авторские права? Потому Да. что это Севина музыка. Там нет никакого авторства, там вообще ничего нет. Что, блядь? Там даже музыки нет. Да, Антон, что херня мается. Так. Что он там такой говорит? Я наручники нашел. Нужно Антону руки связать. Не надо. За что? А там можно, что ли? Конечно. Я еще один рюкзак нашел. А ты где? Я на втором этаже бара. Сева, я, кстати, А снимаю. я, кстати, около бара как раз сейчас. Там куча баров в Черно. Мы А, у ну этого ладно. сейчас, мы у разрушенного здания такого отеля и как раз таки того Кремля, короче. Мы прямо у Кремля. Слышишь, да, Сева? Слышу, да. Иди к Кремлю. Кремлю. Там Кремль. Это кто такие?
Подсчитай. 1941, 1945, так. А надпись слабо прочитать. В память воинам, героям Великой Отечественной войны. Мгм. 1941-1945 написано же было год. Ну, Вот ты какой неуч. что я прочитал год? Ты должен был сразу понять, что это памятник. Так я так и Великой понял. Отечественной. Нифига. Фига. Ты еще потом читал надпись, что там это памятник героям Великой Отечественной войны. Я тебя раскусил. Нет. Ты плохо знаешь историю. Ты где сейчас? Я тоже буду, да, дрова рубить? Нет. Почему? Потому что. Почему? Потому что. Ты где? Блин, Антон, Что? не буду ругаться. Ты учился на альт оглядываться по разным сторонам? Да. Ну, конечно. Давай зомби убью. О. Классно. Это я убил его. Ну, я тебе мысленно помогал. Ну да. Конечно. Угу. Сева, ты где? Я около бара, вот, который там почти рядом. Нет. Короче, мы ждем тебя. Все еще пока. Хорошо. Ой, я нашел еще банку с едой. Шикарно. У меня куча еды. Администрация. И у меня нет воды. Республика Чернорусь. Я хочу воду. Антон, найди воду. Не могу. Походи, поищи. По Хорошо, зданию. я сейчас Севу встречу и поищу. Классно, такая тень. Я один думаю о нашем выживании. Нет. Один нам вещи ищу. Я о костре думаю. Офигенно. Так, я иду, короче, к этому зданию большому. Какому большому? К Кремлю иди. Это которое разваленное, да, все? International Ну, Hotel. тут что-то все как-то развалено, что-то, да. Да, офигенно. Такие Да. горы, какие-то чего-то, непонятно чего. Я сардины нашел. О, вот оно что. У нас теперь еды на оставшуюся жизнь все. Иди сюда, Антон, я тебе куртку подгоню. Куда сюда? Я сбоку от тебя справа. Так, вы сейчас где? Это лево. Мы там стоим у Кремля. А вот. Вот и Сева. Это Сева, да, бежит? Сева сзади. Сева, ты Ой, это видишь? вы вдвоем, да? Да. Пошли за курткой. Пошли. Ну ничего, конечно, залутались с рюкзачками. Я залутался, этот вообще бомж. Да, конечно, я рюкзак нашел. Офигенно. Да. Нет. Да! Я его нашел. Да. Вот, бери. А что это? Куртка! Я понял. А как вы через текстуру проходите? Двери. Через какие текстуры? Да блин, ты закрываешь, открываешь дверь. Чем ты открываешь и закрываешь дверь? Кто? Это не я. Да Сева открывает. У меня, закрывает. блин, я просто иду в дом, и тут просто какая-то трава. Пошлите к костеру. Пошли деревья рубить. Пошли. Ну где Сева? Да я тут. Где ты тут? Хватит бить, ты сейчас меня мог убить только что. Давай, пошли. Ну Ой, ничего, блин. вы железнодорожники-то какие. Какие железнодорожники? Ну все, мы куртка такая. Это не я. это у рыжая меня. куртка у него. Да, это Это я. ты железнодорожник. Да, Да. я Вы говорю. такие два с топорами вообще. Я нашел черную шапку такую. Все, Тут по- у тебя есть этот лом? Я тогда красную одену твою. Давай. О, вот я вот эту вязаную, короче. О, это что, бревно, что ли? Да, прикиньте, я нашел поленье. Ну Все все, у нас, костер. да. Костер. Всё. А я через одно- текстуру, я через текстуру прошел. Все, идемте. Да нет, вот ты. Блин. Ты вот стоишь передо мной. Все, вижу. Пошли. Сема, что с тобой? Опять рестарт, да что? Все понятно. Да ну ладно. Все, мы продолжаем снимать. Рестарт произошел. Тут таблетки, ты их не взял. Я и не был здесь. Чё ты такой громкий-то сегодня? Какой громкий. Я воду нашел, слава богу.
Пить будем. Да. Я А, буду а пить, тут ты- есть эти какие-нибудь алкогольные напитки? Я буду пить, а ты будешь делать непонятно что. Я буду деревья рубить для костра. О, хорошо. У меня уже есть Ты поленья. себе в щеку сейчас залил воду. Так у тебя одно полежка там. У меня 7 было поленьев, а теперь они исчезли. Потом у меня и шапка исчезла, блин, в которой я был. Ты что, блин, взял обувь? А что Да. нельзя? Да, Ладно, на. да нет, все, выдевай. Ты уже ее взял своими руками. Я думала, она тебе не нужна, ты так Ну, долго конечно, я стоял. сел рядом с ней. Ну ты так долго здесь был. Да ну тебя. Пошли давай. Сева, ты где? Да хватит! А что такого? Зомби Что сбегаются, такое? люди сбегаются, когда ты, блин, бьешь. Вдруг это Совсем не сломали думаешь о батарею. выживании, ни капли. Но я не знал же, что зомби сбегаются. Ну, конечно, зомби не сбегаются на шум, зомби же такие тупые. Да. Нет, Сам же сказал. я тебя сейчас ударю. Не надо. Ударю как... Сева, ты где? Я был там, ну вот, короче, на здании втором этаже был, там, где наручники лежат. Ну, так заходи. Захожу. А вы где? А вот ты, обернись, обернись. Подожди, я захожу. Я вижу тебя уже. Ага, все, все. Обернись. Пам-пам-пам. А у тебя что, мышка так лагает или что? Что это сейчас было Он сегодня? так такой медленно так берет, такой оборачивается. Да-да-да, вот так вот, вот так Так вот. это специально так, чтобы Ну. типа... То. Смех, смех, смех. Тан, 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 Смех тан. смехом и выживанием. Да, Все, согласен. пойдемте в лес. Да, господи, Антон быстрее всех бегает и быстрее всех выдыхается. Он говорит, кто же меня убил? Что? Не ты ведь? Сейчас, смотри, хорошо, что. Да, смотри, ты сейчас он ложнет, смотри, ты сейчас он ложнет. Ага, ладно. А я убил его, да? Да. Вот да. так вот, видите? Это она была, а не он. Ну, тварь! Да, это она. Не беги, не беги. А, Это не из-за меня, зомби. Это из-за Сева. Сева, Сева, ты что делаешь? Ты Сева ударил Я топором! не ударил Севу, этот зомби его ударил. Минус. Если я бы Севу ударил, если я бы Севу ударил с топора, он бы умер. Да куда вы бежите к другим зомби? То что вы делаете-то оба? Я пытаюсь помочь. Я не с ними, я не Я с ними. достаю монтировку. Я ухожу. Я не Все, с- я тоже. Два. А у тебя есть бинты, Сема? Да, есть у меня куча бинтов. Где Сева? Вот он. Слепой, что ли? Че, на альте? Сева, куда бежишь? Я никуда не бегу. Ну и лаги, ну и интернет. Что Сева делает сейчас? О, он через стены ходит. Да, ты просто втупил как флеш и убежал. Бля, И экран сбежал в чёрный. стену, да? Что за херня Сева происходит, я не умер. понимаю. Сева умер. Реально? Да. Как? Его Нет, зов- вот он, вот он. Он... Где? Где? Что? Да что за херня? Он сейчас текстуру вместе с зомби Может быть, это провалился. Альфа Дейза. Я вылетел, ну вообще заебись. Да блин, хватит материться, Сева. Да, Все, как- все а как это- подумают, что ты матершинник. А как это описать словами? Да все, надоели вы мне, я убегаю. Я с тобой. Нет, Да, вернись, уходи. нет, Я все. нет, Нет, я бросаю тебя, ты надоел. нет, Все. ну нет. И вы не думайте о выживании. Ты один не выживешь. Все, я выживу один. Нет, Я все это время один и выживал. нет. Ты просто бегал со мной и рубил, блин, дверь. А я бегал просто без вас. Давай в локомотив сядем. Да легко, поехали. Блин, что, реально, что ли, можно? Один билет до Таганки, пожалуйста, этому не продавайся. Даже... Даже забраться не можешь на поезд. Да? Ты уверен? Да. То ли дело я. Ха-ха, я залез. Тутух, все, поехали, да? Нет, я ухожу от тебя. Все, Все,
Все, приехали, да? Не догонишь меня. Пошли давай Сзади же. зомби, ему пофиг, ну как обычно. А что я должен сделать? Да ты не должен бегать в полный рост. Ай, С полной хорошо. скоростью, как минимум. Хорошо. Пошли деревья рубить. Все, что ты думаешь, это деревья рубить. Ну а что? Ну иди сделай костер. А, я забыл, у тебя спичек нет. Тогда у тебя не есть. Бомжеватый. Нет. Куда ты там свернул? Блин. Я иду В лес? в лес. Да! Отлично. Давай, руби его. Классно. Антон, не беги в полный рост. А, окей, я тебя понял. Что? Ничто. И что теперь делать? А, точно. А, двери же открываются. А мы куда сейчас идем? Я хочу найти себе воду. То есть мы не в лес? Господи Иисусе. Нет, мы не в лес. А мы пойдем в лес? Мы по дрова. Зачем он в лес? За дровами.